Нет, с простым я понятно. С этим полуавтоматическим тоже. А как он называется? А? Называется Не понял. Называется как? Название. МР 513 или 515. МР, короче. Алюминий обили, блядь. Нет. Вот это предохранитель у этого ружья. Перед тем, как мы начинаем, проверяем и готовим к работе, мы проверяем на наличие заряда, заряжен. Предохранитель. Не, наоборот, на деле. А? Сюда предохранитель снять. Сюда. Да. Оно такого. Это для заряда. А? Это чтобы заряжать патроны. Заряжать Патроны, отсюда да. вот заряжать. Нет, там есть. Нет. Вот так вот он заряжает сюда патроны. Вот так вот. Эта система. Нет, затвор нужно вернуть обратно. Так я знаю, что его вернуть. Он не возвращается. Ну, вот это да. А уже птичка схуярила. Уже взорвалась, убила нахуй. Все проверили без пуска. Короче, советский дух Теперь сколько нахуй откручивай. нам быстрее, блядь. Хват, пробуй. Не надо только перчатки одевать. Вот это. Похоже, блядь, завтра на конкретно. Завтра, да? Угу. Че скажешь, брат? Ну, пиздец. Таким ружьем. Я говорю, проще советский Брат гусов. казах, русский казах за меня все сказал.